Димит, добрый день. Расскажите, пожалуйста, подробнее о вашей компании, чем вы занимаетесь, с кем вы сотрудничаете и когда она была создана. Еще раз добрый день. Компания у нас Modelbau, мы занимаемся префаб-технологиями. Это от английского слова prefabricate, то есть сделано на заводе. И 7 лет назад, когда мы создавали компанию, по сути, это слово не употреблялось в нашей стране, его особо никто не знал. Сейчас же это тема почти всех профильных площадок и даже тема Петербургского международного экономического форума. Да, наверное, что такое префаб, узнали только вчера после модерации Ксении Собчак. А в чем его преимущество? Да, но я чуть-чуть скажу два слова, и углублюсь в тематику префаба. Это когда берутся разные строительные процессы со строительной площадки, переносятся на завод, и там уже с заводским качеством, с гораздо большей эффективностью труда производятся готовые продукты. Например, это готовая ванная комната. Вот представьте, как там у вас дома, там в гостинице, где вы здесь живете, полностью готовая ванная комната, плитка, отделка. И это все производится в такой объемный модуль и поставляется на стройку. Или фасадные панели, например, большие фасадные панели, которые уже заменяют не просто фасад, но и стену, кладку. То есть все продукты, они направлены на то, что значительно повышают эффективность труда. А мы знаем, что сейчас на строительных площадках крайняя нехватка, и вчера, кстати, об этом говорили на форуме, крайняя нехватка рабочей силы. Все, что сделано на заводе, это всегда эффективнее, быстрее и качественнее. Димит, а как вы оцениваете потенциал развития новых строительных технологий в строительной отрасли? Да, потенциал для меня – это возможность системы к развитию и к адаптации. И у каждого потенциала должны быть предпосылки. Предпосылки, например, это новый национальный проект, в котором к 2030 году 33 квадратных метра на одного человека и к 2036 году 38 квадратных метров на человека. А мы говорили только что не хватает рабочих рук. Я думаю, что потенциал кроется именно в этом. А какие существуют ограничения для масштабирования и развития модульных технологий? Хороший вопрос. Ограничения, наверное, связаны с небольшим количеством компаний, еще работающим на этом рынке, отсутствие синергии рынка, еще нехватка нормативной базы, которая в нашей стране, но она тут тоже, кстати, прогрессируется. Кстати, недавно была создана ассоциация по развитию модульного строительства, которая и должна постепенно снимать эти ограничения, которые сейчас есть для развития модульных и префаб-технологий в России. А как быстро растет ваша компания? Наша компания за 7 лет, она, по сути, каждый год растет в 2 раза. Нас сначала было, если не ошибаюсь, 25-30 человек, сейчас у нас уже больше 600 человек, и для нас команда это является, по сути, наверное, самым главным, на что мы опираемся. Мы растим наших сотрудников. А намерены ли расширить регионы присутствия и в какую сторону смотрите? Да. Мы сегодня находимся в Петербурге, для меня это родной город. Месяц назад, например, была перерезана ленточка 4-звездочного отеля, где применялись в том числе наши префаб-технологии. Мы начинаем поставки, уже начали поставки одному из крупнейших девелоперов в городе Санкт-Петербурге, поэтому кажется, что следующий шаг, такой понятный, это мой родной регион, город Санкт-Петербург. Конечно, мы смотрим и на другие регионы, но об этом я уже содеянном расскажу вам при следующем интервью. Димит, отрасль консервативна, инновации внедряются крайне медленно. Что может стать плодородной почвой для развития технологий? Да. Инновации – это такой, и тем более инновации в строительных технологиях, это очень важный и глубинный вопрос. Внедрение инноваций для тех компаний, которые выбирают этот путь, это должен стать главным ключевым процессом в компании. Но если мы говорим про девелопмент, то в девелопменте у каждого девелопера строительство – это один из десятка процессов, которые есть, строительный процесс. То есть он не может быть ключевым для девелопера. А генподрядных компаний, которые по своей сути могли бы для себя выбрать путь внедрения инноваций ключевым стратегическим процессом, таких действительно немного. И я думаю, что синергия предпринимательских замыслов
и больших денег, в первую очередь, на серьезные неокры, которые нужны не какой-то одной взятой компании, а в целом отрасли, вот эта вот синергия позволит как раз и станет таким бустером для развития технологических инноваций в нашей стране. А могут ли все инновации внедряться одновременно, как параллельные процессы? Да. Слушайте, ни один, наверное, форум не проходит без вопроса, какая инновация, какие технологии станут более применимы. Там роботизация, 3D-принтинг, там, естественно, цифровизация, там, цифровые модели или префабрикация. Я думаю, что те технологии, которые уже показали свою применимость и уже активно применяются, как, например, префабрикация, станут драйвером для развития других технологий. Потому что, например, роботизация. Роботизировать строительную площадку, крайне сложно. Я думаю, что пройдет еще минимум лет 20, когда мы увидим действительно работающих, да, а не прототипов, работающих роботов на строительной площадке. А роботы, которые работают на заводах, мы знаем уже десятилетиями. Поэтому я думаю, что префабрикация за собой потащит и цифровизацию, и роботизацию, и другие технологии. Насколько реалистичны цифры по внедрению модульных технологий 30% в России к 2035 году в строительстве? И как государство может активнее поддерживать такие инициативы для достижения поставленных целей? Да, смотрите, мы недавно провели в компании исследование, в котором посмотрели, в каком проценте девелоперских проектов применяются различные префаб-технологии. Вот, например, по Москве и московскому региону сейчас этот процент стал около 24%, а еще, кстати, полгода назад это был 21%. Но по всей России этот процент значительно меньше. И чтобы достичь заявленного, достаточно амбициозного процента применения модульных префаб-технологий в нашей стране, я думаю, что должен быть, конечно, серьезная заинтересованность и государства в том числе в развитии технологий. Еще раз подчеркну, например, через полноценный неокр. Это крайне важно для любых новых технологий. Как вы оцениваете конкуренцию на рынке модульных конструкций и префаб-технологий в строительстве? Что помогает вам выдерживать конкуренцию? Да. Во-первых, я конкуренции точно не боюсь. Абсолютно молодой рынок, на котором еще не так много компаний, которые занимаются префаб-технологиями. И как раз я вижу проблему не в том, что появляются конкуренты. Мы, наоборот, даже помогаем взращивать конкурентов для того, чтобы увеличивать долю как раз префабрикации и модульного строительства в принципе. Мы искренне ратуем за те компании, которые приходят на этот рынок. Так что, еще раз подчеркну, я уверен, что за префаб-технологиями будущее. Префаб-технологии изменят и уже меняют этот консервативный рынок, нашу строительную отрасль. И как раз синергия рынка через другие компании, в том числе через Ассоциацию по развитию модульного строительства, поможет добиваться тех целей, которые ставит государство, девелоперы, и мы сами предприниматели.